Привет, мои дорогие любимые! Сегодня 23 мая, комендантский час. Я говорила, вам 4 дня будет. Вот видите, какие молодцы люди. Никого нет там. Полицейская машина только стояла. Нет, вы можете выйти, например, за хлебом, да? Ну, в таком плане, где-то у себя в райончике, и все. А я бегу в церковь. Смотрите, мужчина сел в будке, спит. Нету где сидеть. Заряжает телефон. Я, кстати, видела вчера вечером, я шла, да, там сидели вдвоем люди. От дождя прятались, да, точно. Заряжали телефоны и от дождя прятались. Честно скажу, погода шикарная, просто отпад. Вчера был ливень, сегодня еще. Вот видите, люди вот так вот выходят у себя в домиках. Возле дома, я имею в виду. То есть ветер еще есть. Смотрите, как флаг развивается. Такой не сильный, но прохладный. И 18 градусов я смотрела. Может 19. Так классно. Не жарко, не холодно. Идеальная погода. Вот просто идеальная. Непривычно, да, капал ее, когда такая пустая. Нет, привычно, когда ты идешь на море. Когда я на море ходила в 5:30 утра, пожалуйста, то так же самое. Ну, только чуть-чуть потемнее. Да, не так светло. Это называется Юля помыла голову. Это все. Я пока без маски, потому что вообще никого нет. Нету никого. Да, погодка шикарная, просто обалдеть. Вчера был ливень, поэтому и сегодня еще не так тепло, где-то 18-19 градусов. Я одела летнее платье, ну кофточку. Я думаю, я уже назад без кофточки пойду. Вот это идеальная погода. Если бы еще уже на море пускали, да, и море теплее было бы. Супер. Но пока что будем ждать, что новостей. Я напоминаю, впади, Юля, впади. И ты же всем напомнишь, что ты валенок. Что у меня есть разрешение. Короче, не смотреть на мою голову. Типа ж хотела, чтобы красиво было, знаешь, как всегда. У меня есть разрешение выходить в комендантский час, который выписан Стамбулом. Патриархия дала заявление, чтобы 6 человек могли ходить в храм даже во время комендантского часа. То есть батюшки, чтец, регент. Я чтец. Если кто не догадался. Ну как, я помогаю, я не работаю, еще раз говорю, я не работаю в церкви, я просто помогаю. Но вроде скоро уже должны открыть храм. Ну будет понемножечку людей пускать, чтобы было расстояние в 2 метра, уже разметки делают. Но когда это будет, я думаю, в инстаграме Antalya.ortodox напишут, когда можно будет приходить. Если что, там спрашивайте. Погода, мама дорогая, погода. Я обожаю такую погоду, поэтому я обожаю весну, осень и зиму в Анталии. Потому что гулять в этот период просто супер, просто обалдеть. Летом это плавать. Все. Утром, по утрам, 6 утра плавать. Гулять нет летом. Там, где под кондиционерами, да, можно и в море гулять. И то не в саму жару. Смотрите, она утром сидела, сейчас где-то улетела покушать или что. И уже 2 яйца одинакового цвета. То есть, помните, когда-то был такой немножко прозрачненький, а тут белый. А сейчас 2 белых. Мне кажется, просто тот еще не был как бы до конца готов. Такие смешнючие. Ой, розу вам покажу. Такая красивая здесь роза у нас расцвела. Вообще у нас, извините, это ж она шлет, как всегда. Смотрите. Красиво, да? Вообще прикольно. Такой у нас здесь садик. Садик. Церкви красивенький, маленький. Я вот сколько иду, понимаете, мне вот этот чайник такой смешной в виде ананаса. Я нигде такой не видела. Здесь такой ветерочек хороший. Ой, ветерочек просто прелесть. Стройку закрыли. Ну, вдруг что-то вкраду, знаете, трактора. Погода. Все равно солнышко вышло, но вот этот ветерочек, он такую прохладу дает. Просто сказка. Я смотрю, голуби себе спокойно, знаете, живут в мечети, пока там идет стройка. Туда-сюда летает. Горы, как видно, хорошо. Вау. И куда мы бежим? Второго видео. Китти.
Мама, какое красивое море, вы посмотрите. Такое прям синее-синее. Ай, как я соскучилась за морем, мамочка. Вау. Я не скажу, что она сейчас очень теплая, но мне так кажется. Я в эту... Думаю, что она трусится, это ветер так трусит. Вот, я обычно где-то в июне иду плавать, не раньше. Но оно такое прям красивое. Ой. Не, понятно, что я и зимой хожу на море, хожу по воде. Хожу не по воде, Юлечка, а по колено в воде. Да, наклонял ты по камушкам. Это понятно. Но вот так, чтобы заплывы делать на часик, то уже где-то в июне. Посмотрим, что будет в этом году. Что будет в этом году. Да, знаете, вот такое чувство, что вот должна быть съемка фильма, и вот расчистили всю зону, чтобы никто не ходил. И сейчас будут выходить два главных героя. Да, Юля, ты и полицейский. Угу. Да, где-то улица, ну, еще утром, как бы, я так думаю, не сильно контролируюсь, я не видела. Только машина, конечно, видела, патрульная, да. А вот в это время уже и на улице должны стоять. Вы знаете, это самое вкусное блюдо, которое может быть, честно, мне так нравятся помидоры с майонезом, с творогом. Это просто обалдеть. Весь зеленый лук я срезала. И когда делала заготовку картошки, добавила, то есть она в морозилке. Я опять себя балую коктейлем. Бананово-молочным. Это такая прелесть. Это такая прелесть. Я просто балдею. Мне кажется, ну, наверное, и клубничный вкусный, и все. Ну, вот этот коктейльчик, понимаете, это реклама коктейля. Ну, просто он очень вкусный. Там бананы, мед и молоко. И это только холодное, все холодное. Ну, не надо льда давать, потому что оно как вода получится. Вот очень классно. Я сейчас буду балдеть. Еще раз привет, иду на вечернюю службу. Сидят ребята, те, кто кровь принимает. Ну, видимо, люди, которые кровь хотят сдать, они могут прийти. Есть распоряжение, что на капеллы йод 100% нужно одевать маску. Я об этом не знала, я вот так шла. Меня полицейский остановил, говорит, маску. Я говорю, никого же нет. Ну, вообще никого нет, вообще никого нет. Он говорит, ну, мы-то стоим вдвоем с ним. Нам тоже надо, чтобы мы были в масках. Я говорю, хорошо. И я пошла. И сейчас иду обратно, уже одела маску. А он говорит, такой, это мы с вами разговаривали утром? Я говорю, да. Вы домой идете? А я с церкви и шла домой. И говорю, я домой иду. Я говорю, домой иду? Я говорю, не, ну, я теперь уже в церковь иду. То есть у меня дом там, а церковь там. У меня не может быть два дома. Ну, хорошо, хорошо. Вот так. Главное, чтобы маска была. Вот так. Артист. Ой, да. Ну, надо так надо. Одеваем маску обратно. А что делать? Что делать? Такие распоряжения. Не, я знаю, что по воздуху тоже он передается. Ну, тут даже защипа нет. Нет, это здесь есть защип на нос, да. Но я обычно одеваю даже не на капеллы-йол. Вот если не на капеллы-йол, но я знаю, что я рядышком иду возле людей, да, даже 2 метра, даже 3 метра. Если от меня есть люди, я одеваю маску. Но если никого нет, то я как бы, не знаю, не вижу смысла. Ну, надо, так значит надо. Все, одеваю маску. Видите, какой ветер? То есть очень хорошо. Солнце уже светит. Я не смотрела на градусник, сколько, ну тепло. Но вот из-за того, что ветер, ой, так клево вообще. Ой, здесь шелковица, смотрите. Кстати, одну шелковицу где-то срезали ветки, я попробовала. Она вообще никакая. Она не сладкая. Вот эта шелковица, что вот такие большие деревья, ну, я не знаю, может, не на всех так, но не сладкая. Вот, видите, опять тут проверяющие работают. Видите, листочки попадали, как будто осень. Сейчас поехала уже мусорка, опять 30. Походу, они сегодня раньше нигде сильно не останавливались. То есть мы не столкнулись с ними. Кусочек моря издалека. Вот такой прям хороший ветер. Видите, как все деревья. Ух. Ой, на море сейчас там, наверное, волны такие красивые. Так, где наш заворот, Юля? Волны красивые. Сейчас стоит, думая. Сейчас иду по капеллы-йол, до середины где-то дошла, идет навстречу полицейский. Вот и говорит,
Ну, вы вообще в курсе, что сейчас нельзя выходить из дома? Думаю, якась ненормальна, знаєте, ось пішла, не знаю, наверное. Ну, він культурно сказав, знаєте, ви вообще в курсе? Я говорю, да, я в курсе, у меня разрешение есть. А, ну ладно, тогда идите, хорошо. Ну, думаю, ну мало ли, знаєте, іностранка, може десь приїхала, оце, понимаєш, село без радіо, побачила Анталію, не понимаю, почему никого нет в городе. Ой, ну ветер такой прям классный, вот реально классный, я люблю такой ветер. Ну, и потому что жарко. Если бы холодно было, то, наверное, Юля бы не любила бы такие ветер. Ветер, ветер, и ветер, ветер, ты могуч, ты гоняешь стаи туч. Все, представляете, тоді белые розы мне написали. Белые розы, беззащитные шипы. Что с ними сделал снег и морозы? Юх, витрин голубых. Забыла. Ой, да, вот такие у нас ветерочек сегодня просто шикарный, просто шикарный. Конечно, плавать с таким ветром не советую, потому что вот так все залепаешься, ты вся в соли, глаза, короче, все в соли. Это не дуже интересно. Вот, но посидеть возле моря, когда вот такие волны, круто, очень классно. Ладно, иду я. Кто-то там проехал. Кто-то там ездит все-таки. Ну, доставка пиццы, кстати, я видела, что работает. И я вот вчера, да, я заказывала баллон с газом. И спрашиваю, когда я заказывала баллон с газом, я не помню, говорю, подождите, а если вот, например, на карантин выпадает кому-то, вот закончился газ, и как? Он говорит, ну, мы без проблем можем передвигаться. Ну, людям же не надо готовить, как они будут? То есть нас, ну, не останавливает. Ну, наверное, все равно люди стараются уже как-то. Хотя, вы же понимаете, не видно, в этом тюбе не видно, когда заканчивается газ. Раз и закончился, все, его нет, и что ты сделаешь? Целую вас, люблю, обнимаю. Сначала поцелую, потом сказала, ну, короче, Юля, как всегда. Хорошего всем дня. Или вечера. Посмотрите на эти красоты. А я сейчас так бегала, понимаете, такие цирковый номер мені тут робила. О, сварите. Что вы там сваритесь? Нормально? Ты на такие досочки, что ты в ухо чухаешь? Не шлепнешься, нет? Еще один. Это, ой, а что ты, извините, на украинский. Это все листья попадали, потому что вчера был дождь, сегодня ветер. То есть убирать будет долго. Смотрите, сидит на этой доске, не падая. Да, я чувствую, летом именно вот сюда буду проходить, потому что хоть тут хоть какая-то крыша, хоть какой-то тенек. Но оно не параллельно улица, ничего там не меняется сильно. Просто мне как-то там все-таки, мне кажется, чуть-чуть быстрее, на минуточку. На минуточку, на секундочку. Вы представляете, я сейчас замерзну. Я взяла какие-то 2 шарфика, накинулась. В церкви взяла 2. Вот это я даже не посмотрите, какое небо интересное, да? Очень сильный ветер, меня просто сейчас несет. Честно вам скажу, насколько сегодня было жарко, настолько сейчас холодно, очень холодно. Я просто уже зуб на зуб не попадает. Короче, на голове. Вот это вот еще один полицейский подъехал, патрульная машина, спросила вообще, куда-то я собираюсь. Я говорю, у меня разрешение есть. А, хорошо, все, идите. То есть, в общем, сегодня подъехала. Кто подъехал, кто подошел, да, 2 машины и так, 2 патрульных. Сегодня становится. Все, я даже не буду расчесываться, понимаете, это бесполезно. Видите, какой ветер? Не, ну меня, конечно, еще не сносит, это не такой, как осенью, но... Мамочка! Небо такое необычное, да? Прикольно. Вот смотрите, здесь нет тучек, да? Здесь одна. Пошла в атаку на солнце, я поняла. Кстати, вот кто-то спрашивал, или есть в моем районе школа? Вот школа Иль-Кукулу. Видите? Пустота такая. На улице, кстати, здесь меньше ветра. Все-таки, ну, дома заграждают. На Капалыёл там, да, и вот центр все-таки большое расстояние, поэтому ветер. А здесь между домиками спокойненько. Вот поэтому зимой здесь тепло. Но летом очень жарко. Это прям в тучку попали, мы в тучку. А это как будто корабль, да, такое НЛО. Вау. Опять начинается ветер, видите, как вот эти... Мне не нравятся такие занавески. Вот я сейчас покажу, что мне нравится, если у нас есть, конечно, здесь на улице. Я когда шла в церковь, то стояли все в очереди за хлебом. Ну, у меня картошка есть, и там вроде кусочек хлеба не буду покупать. Вы знаете, нету. Вот только такие занавески, ну, жалюзи не хочу. Не хочу жалюзи. Не вижу вот того, что я хочу.
Ой, как пахнет хлеб. Ну, вот прям оттуда я шла, и уже пах хлеб. Так, это девчонки с Аюсбир, с А101, наверное, закрыли магазин. Молодец, маски, браво. Маски так, аферин. Вот, смотрите, видите, вот такое. Ну, только не такого цвета. Ну, вот так, что вот мне почему-то нравится. Так, как будто старый домик напоминает. Так, тык. Красиво, красиво. Чтобы тенечек был, и соседи мусор не бросали на балкон. Так, опа, и красиво. Я вас, Тёмой, люблю, обнимаю. Пошла я ужинать. Вы посмотрите. Ты бы что, забыла там всередине, чи что? Буськин, забыли тебя, что ли? Ну, я не открою. Это у тебя закрыли.